Всем привет, с вами Кумарю. Может ли TubiTuti отказаться от очереди? И сможет ли на TubiTuti одновременно играть 1000 игроков? Самый старый анархический сервер Minecraft постоянно испытывает проблемы. Игроки строят лаг-машины, но сервер и без того страдает от колоссальной нагрузки. И для того, чтобы решить эти проблемы, админ TubiTuti Хаусмастер вынужден вводить ограничения. Лимит мобов, фикс-элитр, лимит игроков, лимит блоков, да весь сервер в этих гробаных лимитах. Но что если я вам скажу, что ограничения больше не нужны? Информация, которую вы получите в этом видеоролике, действительно стоит вашего времени, потому что это изменит все анархические сервера. Давайте начнем с того, хочет ли вообще TubiTuti переходить на новую версию, или он навсегда останется на 1.12.2. После перехода 6G6S на новую версию, я начал получать все больше и больше сообщений, что сервер больше не анархический. Аргумент всех людей, которые мне писали, был такой: 6G6S не анархия, потому что TubiTuti всегда на 1.12.2. Друзья, если сервер не полностью копирует TubiTuti, то это не значит, что он не является анархическим. На сайте самого старого анархического сервера Minecraft сказано: сервер находится на Minecraft Java версии 1.12, и в настоящее время мы работаем над тем, чтобы сделать возможным обновление сервера до 1.19. Спасибо за вашу поддержку. Это значит, что как у TubiTuti появится возможность перейти на новую версию, он перейдет на новую версию, но возможность уже есть. И сейчас я перехожу к самой интересной теме моего видеоролика. А перед тем, как я начну, пожалуйста, подпишитесь на канал и поставьте лайк, потому что я очень старался над этим видеороликом. Мечтали поиграть на TubiTuti? Заходите на 6G6S. Это легендарный анархический сервер Minecraft. На сервере столько всего происходило. Огромные мапарты, удивительные постройки, набеги на спаун и огромный онлайн. И все это на 6G6S. Пиратский TubiTuti. Заходи прямо сейчас. IP на экране и в описании. А мы продолжаем. Так может ли TubiTuti отказаться от очереди и игровых ограничений? Если бы сейчас был 2017 год, то я бы сказал нет. Но мы живем в 2023 году, и прошло уже 6 лет с момента создания Майнкрафта 1.12.2. Представляю вашему вниманию новейшую технологию, которая изменит все анархические сервера. Технология под названием Фолия. Сейчас я нахожусь на 6G6S. Это первый в мире анархический сервер, который использует фолию. Сейчас я продемонстрирую вам эту технологию. Покажу, как это работает, и расскажу, почему это изменит судьбы всех анархий. И для этого я построил лаг-машину, которая за моей спиной. Сейчас на сервере абсолютно нет никаких ограничений. Вы можете строить любые постройки, любые фермы и абсолютно в любых количествах и масштабах. Но раз нет ограничений, значит можно крашнуть сервер, спросите вы? Нет. Сервер крашнуть нельзя, дорогие друзья. И сейчас я вам это продемонстрирую. Итак, я запустил лаг-машину, как вы видите. И что? Сервер лагает? Ты нас обманул? Ты реально чмо? Зачем ты обманываешь? Зачем я смотрел этот видеоролик? Ты меня обманул? Жесть. Ладно, я просто пошутил. На самом деле никого не обманывал. ТПС упал только там, где запустили лаг-машину. Сейчас я вам более подробнее расскажу об этом, чтобы вы реально понимали. И вот, как вы можете заметить, лаг-машина запущена, но мой второй аккаунт спокойно ездит на вагонетке, это значит, что сервер не лагает. Но я же, в свою очередь, не могу этого делать, потому что я рядом с лаг-машиной. Ну, как бы на практике я вам показал, я думаю, вы все поняли. А теперь переходим к теории. Представьте, что зеленый квадрат — это обычный Minecraft сервер. К примеру, TubiTuti. Размер карты 30 на 30 миллионов блоков. Игроки занимаются, казалось бы, обычными вещами в разных частях карты. Например, строят механизмы, фермы, или просто летают. Все это дает общую нагрузку на сервер. Если какой-нибудь условно Вася построит лаг-машину на границе мира, то страдать будут все. Сервер залагает, игроки повылетают, и в конце концов он просто крашнется. А теперь представьте точно такой же сервер, но на фолии. 30 на 30 миллионов блоков, но теперь он разделен на регионы. Регион — это область 512 на 512 блоков, и теперь эти регионы имеют свой собственный ТПС. Теперь лаг-машина Васи не помешает людям играть. И именно поэтому мы можем отказаться от любых ограничений, без которых раньше сервер бы просто погиб. Теперь я могу четко ответить на все вопросы. Может ли TubiTuti перейти на новую версию? Может. Может ли TubiTuti убрать очередь? Может. Будет ли это делать TubiTuti? Не будет. Админ TubiTuti зарабатывает огромные деньги путем продажи приоритетной очереди. Именно поэтому очередь никогда не пропадет с TubiTuti. Очередь хоть и вызывает некоторое недовольство игроков, но она также является особенностью TubiTuti. Она создает ощущение редкости и уникальности игрового опыта, который можно получить, играя на этом сервере. Многие игроки готовы заплатить за приоритетную очередь, чтобы избежать ожидания. Таким образом, вопрос о том, будет ли очередь убрана, сводится к коммерческим интересам администрации сервера. Пока они видят финансовую выгоду в поддержании очереди, она останется неизменной. Итак, мы рассмотрели вопросы возможности TubiTuti перейти на новую версию и отказаться от очереди, а также о способности сервера
сервера принять 1000 игроков одновременно, мы обнаружили, что хотя технические возможности существуют, коммерческие и идеологические факторы влияют на принятие решений администрации сервера. Наше путешествие также привело нас к новой технологии под названием Фолия. Мы увидели, как она может разделять сервер на регионы и избавить от некоторых ограничений, связанных с лагами. Это открывает возможности для будущего развития анархических серверов, хотя в настоящее время она не очень популярна на анархических серверах. И в завершение хотел бы вас поблагодарить за просмотр этого видео. Надеюсь, оно было полезным для вас и интересным. Если у вас остались какие-то вопросы, пожалуйста, пишите в комментарии. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и до скорых встреч.